наши отдыхали не только у нас в России, но и за рубежом. Свободная Россия, везде Россия. С Путиным, но везде Россия. Свободная Россия, справедливая, наверное, честная, без коррупции. Хорошая достойная зарплата, свобода выбора, доступные цены, наверное, вот так вот. Да, чтобы не дорожал ничего. Ваша свобода в 21 веке. У нас юбилей. 60 лет назад, 1 марта 1953 года, «Свобода» впервые вышла в эфир. Слушайте, слушайте. Сегодня начинает свои передачи новая радиостанция «Освобождение». Мы противопоставляем этому строю принцип последовательного народовластия. Разница во времени. Первый выход в эфир в субботу в 12 дня. Время московское. Говорит Радио Свобода. Слушайте нас на всей территории России. В следующем часе нас можно слушать на коротких волнах. 7235 и 9405. Свободный информационный мир. Радио Свобода. Говорит Радио Свобода. В пятницу исполнилось 60 лет русской службе «Радио Свобода». Связанные с этим событием мероприятия прошли в Москве, Вашингтоне и Праге. С видеообращением выступил президент «Радио Свободная Европа» «Радио Свобода» Кевин Клоуз. Он подчеркнул, что несмотря на все изменения ситуации, главный принцип работы журналистов корпорации не изменился. Это донесение до аудитории достоверной и базирующееся на бесспорных фактах информации. На встрече друзей «Радио Свобода» 60 лет борьбе за права человека в Москве собрались бывшие и нынешние сотрудники радиостанций, политики, журналисты и правозащитники. Мероприятие было организовано общественным комитетом «Радио Свобода» в Изгнании при участии членов общества «Мемориал» и Московской Хельсинской группы. Глава группы Людмила Алексеева приняла участие в торжественном приеме в Вашингтонском офисе радиостанции. Осужденную участницу пан-группы «Пусси Райт» Надежду Толоконникову посадили в карцер на срок до 15 суток.